Всем привет из Питера, города, где даже дождь поет как мелодия. Сегодня мы поговорим о Поле Маккартни, самом живом из двух самых известных битлов, успешном сольном музыканте, участнике кучи проектов и кумире миллионов. Выходец из бедной семьи, рано лишившийся детства, он стоял у самых истоков ливерпульской четверки, был ее сердцем и одной из причин распада. После Битлз он не потерял сноровку и до сих пор остается ключевым музыкантом рок-сцены. Лето 42 года. Ливерпуль. В семье медсестры Мэри и торговца хлопком Джеймса Маккартни случилось пополнение. Родился мальчик по имени Джеймс Пол, которого все будут звать просто Пол. Пока он был маленьким, мама решила сменить работу в государственном роддоме на частную акушерскую практику. Платили больше, времени не жалели, но ради семьи можно было и потрудиться. Зато благодаря этому переехали из съемных меблированных комнат в нормальную квартиру. Папа, правда, немного комплексовал. Его доходы уступали тем, что приносила мама. Особенно это стало чувствоваться после рождения второго сына Питера Майкла в 44-м. Но Мэри была железной женщиной. Не только рожала, работала до изнеможения, но еще и воспитывала. Она была заботливой, нежной и строгой, как начальник охраны в тюрьме. Ответственность за свои поступки – это было семейным законом, который никто не обсуждал. Юный Пол рано проявлял интерес к музыке. Джаз его подкупил. Он не только играл на трубе, как настоящий джазовый бунтарь, но и на фортепиано мог что-то такое замутить. В 47 году пришла пора идти в школу, и папа решил, что дети пойдут не в католичество, а в обычную государственную школу. Агностик он был по жизни, верил в знания, а не в проповеди. Именно там, в школе Стоктон-Вуд-Роуд, Пол вышел на сцену впервые, исполнил песню о коронации Елизаветы II. Потом были локальные конкурсы, трофеи, призы, в общем, жизнь шла. Но в 1956 году судьба нанесла удар. Его мама Мэри умерла от рака. Пол сломался. Чтобы хоть как-то заполнить пустоту, взял в руки гитару. Левша он был от рождения, поэтому струны перевернул, как видел у своего кумира Слима Уитмана, и начал писать. Первая песня называлась «Я потерял мою маленькую девочку». Позже он говорил, что она не имела никакого отношения к маме. Фрейд бы такому ответу посмеялся. Хотя Пол, конечно, все прекрасно понимал. Вообще папаша у Пола был не из робких. Он, конечно, не гнался за богатством и жил как все, скромно, но старался дать детям все, что может. Не деньги, а образование. Разностороннее, культурное, с прицелом на будущее. И не просто отдавал сыновей куда-то, а сам вел их по музеям, водил на концерты, показывал театральные премьеры. Кое-что из этого так врезалось в голову юному Маккартни, что он даже решил стать театральным режиссером. Но вот беда, документы подавать он не знал как и опоздал. Зато именно в этот момент его путь пересекся с Джоном Ленноном. Леннон к тому времени уже успел создать собственную группу. Пол пришел к нему через общих знакомых, сыграл немного, спел немного, и Джон понял, вот он человек, который может быть рядом. Хотя внешне они были как день и ночь. Джон хулиган, бунтарь, летающий по жизни без билета, а Пол примерный, аккуратный, с хорошим вкусом в одежде и манерах. Но судьбы у них оказались похожими. Оба потеряли матерей, оба искали выход и оба пытались заполнить внутри эту пустоту музыкой.
Спустя время Пол привел в группу и своего друга Джорджа Харрисона, и вместе они отправились в Гамбург под вывеской Silver Beatles. А что дальше стало с Битлами, это отдельная история, можно посмотреть в моем другом видео. Здесь же давайте немного о самом Поле. В 1961 году, в связи с уходом Стюарта Сатклиффа из группы, Пол нехотя, но перешел на бас-гитару. Тогда он думал, что бас это для тех, кто стоит в глубине, незаметный, невидимый, типа фон. Но кто бы мог подумать, что именно он станет одним из величайших басистов в истории рока. Просто потому, что не играл ногтем по проводу, а душой. И сделал бас-гитару не просто инструментом, а стилем и модой. Хотя, конечно, до сих пор анекдоты про басистов это как обязательная часть любого разговора о группах. Потому что, как говорится, барабанщик умер и группа распалась, гитарист умер и соло не сыграть, а если басист умер, никто и не заметит. Но только не в случае с Полом. Все мы любим слушать музыку, но задумывались ли вы о том, чтобы играть ее самому? Если так, то вам нужен хороший музыкальный инструмент, и вы можете выгодно купить его в магазинах glinky.ru по нашему промокоду. Фортепиано и флейты, гитары и саксофоны, скрипки и губные гармошки – все это здесь. У компании свое производство пианино и роялей и несколько собственных брендов, а всего на сайте их более 500. Работают здесь играющие музыканты, и сложные вещи про музыку они объясняют простым языком. Так что glinky.ru – это отличное место для покупки вашего музыкального инструмента, а промокод я оставлю в описании к этому ролику. Еще до времен битломании Пол уже пользовался популярностью у девушек. 3 года он встречался с Дот Рон, терпеливо сносившей, если у увлеченного группой музыканта не оставалось на нее времени. Но молодые расстались, когда Дот пережила выкидыш. В том же году он познакомился с Джейн Эшер, ставшей для Пола визитной карточкой в мир авангарда и современного искусства. Девушка была востребованной актрисой и, несмотря на молодой возраст, часто уезжала на гастроли. В течение 5 лет, на протяжении которых длился любовный роман, Пол Маккартни сблизился и с родителями Джейн, занимавшими особое положение в высшем обществе Лондона. Юноша поселился в пентхаусе 6-этажного особняка Эшеров. Вместе с семьей Джейн Маккартни посещал авангардные театральные постановки, знакомился с современными музыкальными течениями и слушал классику. Постепенно он отдалялся от своих друзей по группе и посвящал весь свой досуг общению с владельцами знаменитых картинных галерей и стал основным покупателем в магазине книг, посвященных изучению психоделики. Их отношения продлились почти 5 лет, 7 месяцев из которых они даже были помолвлены. Маккартни, по его словам, был благодарен Джейн за его приобщение к искусству и пробуждение в нем живого интереса к классической музыке. Но свадьба так и не состоялась, поскольку Пол увлекся малоизвестной моделью Фрэнки Шварц и изменил своей невесте, чего она простить не смогла. Пол стал завсегдатаем джаз-клубов, арт-галерей и других культурных объектов Лондона. Он познакомился с видными представителями лондонской богемы Джоном Данбором и Барри Майлзом. Эти люди и начали формировать новые музыкальные пристрастия Пола.
Благодаря Барри Майлзу Пол заинтересовался экспериментальным джазом и симфонической музыкой. Данбор просвещал Пола в областях современной поэзии и литературы, в частности, знакомил музыканта с особенностями психоделической культуры. Пол познакомился и с режиссером-экспериментатором Микеланджело Антониони и лидером лондонского андеграунда Робертом Фрезером. В доме у Фрезера Пол встречался и с Энди Уорхолом, Питером Блейком, Ричардом Хэмилтоном и Аланом Гинзбергом. Последний как раз оказал сильное влияние на поэтическое творчество Пола, в результате чего песни Битлз кардинально поменяли смысловое наполнение. Пол снял квартиру на Монтегю-сквер, оборудовал ее под студию и в сотрудничестве со звукооператором Йеном Сомервиллом начал экспериментировать с музыкой. Йен познакомил Пола с Уильямом Бэрроузом, который становится частым гостем на квартире у Маккартни. Идеи американского битника заинтересовали Пола, и он превратил квартиру в некую художественную лабораторию, где совместно с Бэрроузом создавал звуковые эффекты, положенные впоследствии в основу звучания пластинок Битлз второй половины 60-х. Большинство экспериментов со звуком, ассоциировавшихся с Ленноном, на самом деле было создано Полом Маккартни в сотрудничестве с Бэрроузом и Сомервиллом. Every night I wanna play out, and every day I wanna do, but tonight I just wanna stay and be with you. Все больше Маккартни отдалялся от остальных участников группы. Его увлечения все больше убеждали его избрать иной путь для творчества и самовыражения. Трения в группе назревали давно, однако последней каплей, переполнившей битловскую чашу, стал спор о менеджере группы. Леннон, Харрисон и Ринго Старр поддерживали Алана Кляйна, крупнокалиберного музыкального дельца из Нью-Йорка. Маккартни резко возражал, считая его жуликом. Леннон, собственно говоря, с ним и не спорил. «Посмотри», — говорил он Полу, — «сколько на него судебных дел заведено. Он должен быть талантливым администратором». Маккартни столь философского взгляда на жизнь не разделял. После раскола участники Битлз вместе удерживали невидимые нити старого контракта. И поскольку делами заправлял Алан Кляйн, выйти из-под контрактных обязательств полюбовно Маккартни не мог. Оставалось одно – добиваться официального распуска группы и делить имущество по суду. Под имуществом я имею здесь фирму Apple, принадлежавшую Битлз, а также целую пластиночную империю, простиравшуюся по всему земному шару. Как выяснилось потом, Кляйн, воспользовавшись суматохой, перевел на свой нью-йоркский счет $5 миллионов, якобы за свои административные услуги. Так что Маккартни на его счет был прав. Ну, да дело не в этом. Главное, что, затевая судебное дело, Маккартни вынужден был судиться не только с Кляйном, но и с фирмой Apple, то есть с остальными участниками Битлз. И если началось все с того, что Маккартни хотел лишь свободы действий для себя, то кончилось тем, что бывшие друзья по группе были вовлечены в судебную разбираловку. Бульварные газеты, понятно, смаковали все скандальные подробности, подхватывая всякое замечание бывших соратников по поводу друг друга. Джон Леннон, например, сказал однажды: «Маккартни красивые песни пишет, хорошо баллады поет. Ну, он, в общем, как Энгельберт Хэмпердинг». Худшего оскорбления для Маккартни невозможно было придумать, поскольку обольстительный Хэмпердинг со своими кружевными манжетами и бархатным голосом был тогда кумиром всех обывателей и эталоном музыкального мещанства. Just promise me this, that you give me all your kisses, every winter, every summer, every fall. When we are far apart, oh, when you're near me, love me with all of your heart as I love
А если вам нравится ролик, не забудьте подписаться и поставить лайк. Если хотите послушать музыку, заходите в мою группу ВКонтакте. Там я собираю все треки из роликов, а в своем телеграм-канале я делюсь впечатлениями при их создании. Все ролики я делаю самостоятельно в свободное время после работы на чистом энтузиазме. Поэтому, если вы считаете, что мой труд достоин поддержки, помочь мне вы можете через сервис Boosty. Также веду страницу на Яндекс.Дзене. Если пользуетесь им, буду рад видеть вас и там. Все ссылки оставил в описании под видео. Зиму 70-го года Маккартни провел в Шотландии, на своей ферме, где он пас овец и, конечно, музицировал. На этой зимней даче у него были все музыкальные инструменты и усилители. А кроме того, в одной из комнат стоял 16-дорожечный студийный магнитофон с блоками фильтров для подавления шума. Так что можно было наигрывать и напевать по очереди все инструментальные и голосовые партии новых песен. И к весне, как озимые взапрели, у него в закромах лежало студийного материала аж на целый альбом. И этот альбом вышел в свет в апреле 70-го года за 2 недели до последней пластинки Битлз. Альбом назывался просто «Маккартни». Тут можно поздравить Пола с его первой сольной семейной пластинкой. Я не случайно сказал «семейный», поскольку в записи ее приняла участие жена Маккартни Линда. Где-то я слышал выражение о том, что хорошая жена дается только очень хорошему человеку. Действительно, человек раскрывает свою сущность при выборе спутницы жизни. Одного влечет красота и всяческое элегантство, другого положение и связи, третьего вообще такое, чего и по радио не скажешь. А потом и получается, за что боролись, на то и напоролись. Для Джона Леннона и Пола Маккартни супруги их стали не только женами, матерями их детей и домохозяйками, но и неразлучными спутницами, участницами всех даже самых, казалось бы, нелепых начинаний, преданными, но не назойливыми друзьями. Начиная с первой пластинки Маккартни, Линда участница группы Wings во всех ее модификациях. Сама же Линда Истман родилась в 1942 году в семье адвоката. Училась в университете Аризоны и тогда же по вечерам обучалась в школе художественной фотографии. В Нью-Йорке она начала карьеру фотографом в журнале и во время командировки в Лондон познакомилась с Полом Маккартни. Вот эта трансатлантическая дружба росла и крепла. И, наконец, зимой 1969 года в лондонском Марилебенском ЗАГСе состоялась регистрация. Ну и как девушка из интеллигентной семьи, Линда умела играть на фортепиано. И вот выяснилось, что все эти гаммы и арпеджио были не напрасны. Во время домашних музицирований на даче она стала понемногу подыгрывать и подпевать своему супругу. И вот так в деревенской глуши и в домашней тиши рождалась группа Wings. В феврале 1971 года выходит первая одиночная пластинка новой группы под названием «Еще один день». Музыка эта свидетельствовала о такой безмятежной и сытой домашней жизни, что Джон Леннон не стерпел. И в одной из песен этого периода под названием «Как тебе спится» он говорит: «Что было прошлое твое вчера, а что теперь? Еще один лишь день». Под словом «вчера», как вы, может, догадались, Леннон имел в виду известную песню Маккартни. В мае 1971-го в свет выходит второй альбом фермерского творчества Маккартни под названием «Баран». Песня «Дядя Альберт» этого альбома, выпущенная в Америке отдельной 45-кой, поднялась там на вершину списка.
Любопытно, что такой дядя у Маккартни действительно был. По трезвости он был обычный дядя, но по пьяному делу становился набожным и читал вслух из Библии, заставляя всех окружающих слушать. Надо сказать, что пластинка записывалась уже не вдвоем, а втроем, с барабанщиком Дэнни Сейвеллом. Маккартни, видимо, решил, что от его собственной игры на барабанах отдает любительщиной. И поиски барабанщика были нелегкими, поскольку Полу Маккартни нужно было найти ударника лучше, чем он сам, и самому же в этом себя убедить. Такое, как вы понимаете, под силу только очень скромному человеку. We're so sorry, Uncle Albert. Четвертым участником Wings стал Дэнни Лейн, который с 64 по 66 год играл в группе Moody Blues. И летом 71-го вновь собранная группа приступила к записи альбома под названием «Дикая природа». Пластинка эта вышла в начале 72-го и знаменовала собой конец первого периода, конец первого состава Wings. Было решено взять еще одного гитариста с тем, чтобы можно было выступать с концертами и ездить на гастроли. Гитаристом этим стал Генри Маккаллок, который до этого играл в ряде групп, в частности выступал с Джо Кокером, а также участвовал в качестве студийного музыканта в записи мюзикла «Иисус Суперзвезда». Обкатывать новый состав надо было осторожно, не привлекая особого внимания музыкальных критиканов и газетчиков, для которых известного и признанного человека грязью облить только одно удовольствие. И первый концерт организовали в Ноттингемском университете, причем позвонили туда в студенческий совет всего за день до выступления. Подобным же бесшумным образом было заделано еще с десяток концертов в Англии, а в июле 72-го группа укатила на длинные гастроли по 8 европейским странам. Здесь, пожалуй, следует упомянуть о январских событиях 72 года, о нашумевшей единственной политической песне Маккартни под названием «Отдайте Ирландию ирландцам». Дело в том, что 31 января в Ирландии, в Лондондере, разгорелись беспорядки. Была вызвана полиция, полицию забросали булыжниками и бутылками с зажигательной смесью. Положение полиции, видно, стало совсем отчаянным, и был отдан приказ открыть огонь. Сколько было полицейских побито тогда, никто не считал, но зато о 13 демонстрантах, погибших в тот день, сообщили все газеты. И 31 января теперь в Лондондере отмечают как кровавое воскресенье. Маккартни политических песен ни до ни после того не писал, и его политическое кредо мне определить довольно трудно. И как бы то ни было, эта песня Маккартни была запрещена на радио BBC, но другие станции ее играли. Ну а понятное дело, в Ирландии она поднялась на первое место, однако ни в Англии, ни в Америке особой популярностью не пользовалась. Следующий альбом «Автострада Красной Розы» был продуктом, так сказать, второго состава Wings. Этот состав просуществовал всего лишь до июля 73-го, и последней пластинкой этого периода стала 45-ка с записью песни Маккартни из фильма «Живи сам и дай умереть другим», героем которого был, как вы, может, уже догадались по названию, супершпион и супербабник, непревзойденный агент 007, защитник западной демократии Джеймс Бонд. Как рассказывал сам Маккартни, предложение написать песню к фильму Бонда было сделано еще во время съемок предыдущего боевика «Бриллианты навсегда». Но тогда по каким-то причинам все это не состоялось. Так что, когда стали планировать съемки новой ленты, ему по почте прислали книжку Яна Флеминга, поскольку сценарий просто еще не был написан. Маккартни книжку прочитал,
Она ему понравилась, и после чего он днем сел за рояль, и к вечеру песня была уже испечена. К записи песни Маккартни привлек продюсера Джорджа Мартина, а также пригласил на запись своего друга Джорджа Харрисона. Джордж Мартин, как известно, на протяжении многих лет успешно обрамлял музыкальные полуфабрикаты Битлз мастерскими оркестровками. Так и на этот раз из одной музыкальной строчки Маккартни с аккордами и словами он сделал партитуру для целого оркестра. В июле 1973 года второй состав Wings распался, и вот каким образом. Запись следующего альбома решено было сделать в Африке, в Лагосе. Там заканчивалось строительство новой студии, обновить которую предложили Маккартни. Записывать пластинки, так сказать, на выезде стало в последние годы делом обычным. Во-первых, смена обстановки. Во-вторых, исполнители и музыканты отвлечены от личных и домашних дел. А в-третьих, студийное время не нужно жестко планировать, как это приходилось делать в деловом Лондоне или, скажем, Нью-Йорке. Итак, решено было поехать на записи в Лагос. За несколько часов до отлета позвонил барабанщик и сказал: «Извини, Пол, но в Африку я не поеду». А за несколько дней до этого на репетиции вышел спор. Гитарист Генри Маккаллок был не согласен с чем-то, что его просил сыграть Маккартни. Так что когда и он позвонил и отказался от поездки, это не стало полной неожиданностью. Короче, в аэропорт кроме супругов Маккартни приехал гитарист Дэнни Лейн и двое рабочих. Но в Лагос решили лететь все равно, потому что было решено, что втроем они смогут сыграть все гитарные, фортепианные и басовые партии. Записанный в Лагосе альбом назвали «Группа в побеге», на обложке которого действительно лучом прожектора выхвачена группа людей у кирпичной стены. И, судя по тюремным робам, группа эта пытается бежать. Шутка тут сокрыта вот в чем. Посмотрите внимательно, и вы увидите, что только 3 человека из группы. Это сам Пол, Линда и гитарист Дэнни Лейн. А остальные вам, быть может, не знакомы, но в Англии их-то знает каждое домашнее животное. Тут и телевизионный журналист Майкл Паркинсон, и негритянский конферансье Кенни Линч, и киноактер Джеймс Кобурн, член парламента и известный гурман Клемент Фрейд, и еще один известный киноактер Кристофер Ли. И, наконец, чемпион Великобритании по боксу в среднем весе Джон Конти. Как-то Маккартни со всей семьей отдыхал на Ямайке. И вот в местной газете он прочитал, что недалеко от них идут съемки кинофильма «Папильон» со Стиви Маккуином и Дастином Хоффманом в главных ролях. Линда Маккартни, недолго думая, позвонила жене Хоффмана, и та пригласила семью Маккартни на обед. За обедом разговорились на творческие темы. В частности, Хоффман восхищался способностью Маккартни сочинять музыку, на что Маккартни ответил, что этот талант ничем не лучше других. Вот, например, на съемках режиссер кричит «Мотор! Начали!» И актер полностью преображается, перевоплощаясь в своего героя. Дастин Хоффман такому объяснению таинства музыки был порядком удивлен. И через пару дней, когда они снова встретились, покатал Маккартни небольшую заметку в журнале «Таймс», где рассказывалось о последнем дне жизни художника Пикассо. «Выпейте за меня», — попросил художник. «Выпейте за мое здоровье. Вы же знаете, что сам я пить больше не могу». После чего он порисовал до 3 ночи, лег спать, а на утро уже не проснулся. Хоффману показалось, что слова «выпейте за меня» как последнее высказывание жизни великого художника вполне достойны песни. Маккартни в тот день взял с собой гитару. Он вынул ее из футляра, брякнул пару испытанных аккордов и запел эту песню. Песня «Венера и Марс» вышла на одноименной пластинке в 1975 году.
Маккартни вспоминает, как на одном из приемов, посвященном выпуску альбома в Соединенных Штатах, какой-то гость подошел к супругам Маккартни и полушутливо поздоровался. «Привет, Венера!» «Здравствуй, Марс!» «Тьфу ты!» – подумал Маккартни, «опять неправильно меня истолковали. Когда я пишу песни, – сказал он в интервью, – это вовсе не значит, что я их пишу о себе». Но подумав, добавил. Хотя специалисты по психоанализу говорят, что именно так оно и происходит. И эта песня на самом деле посвящена астрологии, вернее, непомерному увлечению ею. И до сих пор в иной компании, прежде чем спросить, как тебя зовут, справятся, какой у тебя знак зодиака, под каким созвездием ты родился. Вопреки явной ненаучности астрологии, она, в общем-то, определяет характер людей и их возможную совместимость на удивление точно. Практика же, как известно, критерий истины. И коль астрология дает ощутимый результат, отчего же не полюбопытствовать? «Подруга моя идет везде за звездами», поет Маккартни в песне. И непонятно, а порой вдумчивому слушателю, что автор имеет в виду, ибо и за рок-звездами подруг идет немало. Группа готовилась к колоссальным, поистине эпическим гастролям. Поездка эта началась 9 сентября 1975 года в Великобритании и закончилась на родине на лондонском стадионе Уэмбли через 13 месяцев, то есть более чем через год. 10 стран посетили Wings, выступили перед 2 миллионами зрителей. Гастроли снимала группа операторов, и на основе этих материалов был впоследствии выпущен фильм «Крылья над миром». В поездку отправилось более 100 человек обслуживающего персонала. Здесь были звуко- и светооператоры, администраторы, специалисты по рекламе, гримеры, рабочие и так далее и тому подобное. Костюмерша Памела Китс вспоминала впоследствии, что в Великобритании у нее с костюмами не было проблем. Все что угодно можно было получить из химчистки через 2 часа. Но вот скажем, в Америке, казалось бы, стране технического прогресса, срочных химчисток ей не попадалось. Помимо чисто музыкальной подготовки к этим гастролям и тщательных репетиций огромной программы, существовала и проблема техническая – усиление звука. Куда хватил, скажет в этом месте человек, понимающий усиление звука. Проблема. Да у них там усилителей каких хочешь. Пошел да купил или на прокат взял. Ну что ж, абсолютно верно. Только захотел Маккартни систему небывалую, да то ли человечеством неслыханную и невиданную. Речь шла даже не об озвучивании зала, а об озвучивании самой сцены. Когда-то, очень-очень давно, певцы и оркестр состязались в громкости. Потом придумали микрофон, и надрываться певцам стало не обязательно. Но с появлением рок-групп певцы опять перестали себя слышать. И вот появилось новое понятие – монитор или фолдбэк. В громкоговорителе подзвучки исполнитель слышит не только то, что он сам поет или играет, но и то, что поют и играют другие. Слышит соотношение инструментов и голосов в ансамбле. Следит, как говорят, за балансом. Росли и крепли усилители. За ними следом тянулись и подзвучки. Маккартни поставил перед радистами задачу. Звук на сцене должен быть мощным, что всем было хорошо слышно, и при этом чистым, как в студии. Самая мощная система подзвучки, имевшаяся тогда на свете, была около 1000 Вт. Для примера можно отметить, что в свое время мощность звукового усилителя для киноподдержки УМ-50 составляла 500 Вт, и этого вполне хватало для озвучки клубных залов. Но 1000-ваттная подзвучка требованиям уже не удовлетворяла. Звук получался разбросанным. Компактности и студийного звучания на больших сценах добиться не удавалось. Тогда Маккартни связался с фирмой Шоуко в городе Даллас и попросил сконструировать систему по его спецификации. Техасцы не подкачали. Была создана система в 15 000 Вт, динамики которой не расставлялись по сцене, как обычно, а подвешивались на тросах к колосникам или крыше здания.
Вес всей системы получился около 100 тонн, поэтому рабочим сцены приходилось вести на местах сварку стальных конструкций, монтаж, усиливать и укреплять несущие фермы. Такое, понятно, в раз не сделаешь, поэтому решили использовать не одну, а две установки и не одну, а две монтажных бригады. Скажем, группа выступает в Денвере, а вторая автоколонна американских КАМАЗов уже мчит музыкальные шкафы за 2000 верст в Сиэтл. Wanna get high, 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 while the night is young. После европейского турне в 1977 году Маккартни официально стал самым высокооплачиваемым музыкантом в мире, а композиция «Miss Kintyre», выпущенная Полом в том же году, возглавляла английский хит-парад на протяжении 9 недель, а тираж его новой пластинки насчитывал 2,5 миллиона экземпляров. Сама же песня, навеянная любовью Маккартни к родной Шотландии, к родной волынке, к народному напитку виски и к народной мужской одежде – юбки, которую шотландские патриоты носят, сверкая голыми коленками, даже в холод и в стужу. Что у шотландца под юбкой, гласит народная поговорка, и ответа на нее нет. Как мне пояснили специалисты, ответа быть не может, потому что под юбкой, говорят, нет ничего. And the times of the motherfucking time. С середины 70-х отношения между бывшими друзьями Ленноном и Маккартни вошли в более спокойную стадию. Леннон один из первых узнал, что у Маккартни за 2 дня перед отправкой в турне умер отец, и выразил ему соболезнования. Группе Пол об этом не сообщил, чтобы запланированные выступления состоялись в обозначенное время. Музыканты даже выступали вместе несколько раз и высказывали идеи создать что-либо совместно, но в тот период Джон уже конкретно попал под влияние Йоко Оно, которая всячески препятствовала восстановлению их творческого союза. Общались бывшие коллеги в основном по телефону. Иногда они и ругались, поскольку Леннон мог вспылить из-за какого-нибудь неосторожного выражения Маккартни. Личная встреча все откладывалась, как и создание дуэта. В сентябре 80-го года они снова созвонились и мирно поговорили. Однако этот разговор был последним. Пол работал над композицией Rain Clouds, когда узнал про убийство Джона. Потеря друга настолько потрясла музыканта, что, отвечая на вопрос журналиста о его мыслях относительно убийства Леннона, он произнес только «такая это тоска». Не прошло и года после смерти друга, как Маккартни принял решение о распуске созданной им группы Wings. По слухам, он опасался быть убитым как Джон. Но чтобы снова не погрузиться в депрессию, музыкант с головой ушел в работу над новым альбомом. Своему безвременно ушедшему другу он посвятил композицию Here Today, вошедшую в альбом, который назвали лучшим в сольной карьере Пола. Восьмидесятые оказались для Маккартни тяжелым временем. Арест за хранение марихуаны в Японии в январе отправил его в тюрьму на 9 дней. Однако в эти годы Маккартни записал много совместных работ с другими известными исполнителями, такими как Тина Тернер, Элтон Джон и Эрик Стюарт. Пол экспериментировал с аранжировками, часто записывая песни в сопровождении лондонского оркестра. А в 1982 году он получил очередную награду от Brit Awards как лучший артист года. И свои новые песни из альбома Pipes of Peace посвятил теме разоружения и миру на планете. В 1983 году по приглашению Пола Маккартни к нему приехал Майкл Джексон, с которым они начали совместную работу над несколькими песнями. Между музыкантами даже завязалась настоящая дружба. Совместно они посетили несколько светских мероприятий. И Маккартни решил поучить своего друга бизнесу. Дал ему совет приобрести права на какую-либо музыку. И через год на совместной встрече в США Джексон в шутку обмолвился о том, что собирается купить песни Битлз. После чего
течение нескольких месяцев осуществил свое намерение. Таким поступком он поверг Пола Маккартни в шок и стал его личным врагом. В 1991 году Маккартни решил попробовать себя в оркестровой музыке. Его пригласило Королевское Ливерпульское филармоническое общество написать произведение к их 150-летию. Он не стал тянуть, а сел за дело вместе с композитором Карлом Дэвисом и создал Ливерпульскую ораторию. Но вот только критики были не в восторге. Guardian вообще разнес этот проект в клочья, заявив, что музыка боится даже намека на быстрый темп, а также совершенно не держится кучно из-за отсутствия повторяющихся мотивов. Но Пол не растерялся. Он ответил им официальным письмом, где указал, что в оратории есть вполне себе шустрые части, и добавил: «История помнит, как много великих произведений сначала не нравились критикам, так что пусть люди сами решают, хорошая ли это работа». В начале 90-х он дважды работал с Ютом из Killing Joke под псевдонимом Огненный Человек, и в 93-м даже вышел их первый электронный альбом. Сам Пол тоже не сидел без дела, в том же году выпустил очередной свой альбом, а потом пошел в тур, который породил еще один живой альбом того же года. Но в 98 году Линда умерла от рака груди, и Пол был настолько безутешен, что не смог как следует приглядеться к своей следующей избраннице. Музыкант нашел утешение в объятиях бывшей модели Хизер Миллс, не забывая при этом первую жену. В ее честь он создал альбом, выпустил фильм со снимками и фотоработами Линды. А сборы от продажи дисков пошли на пожертвования для лечения онкологических больных. В 2001 он узнал о том, что потерял еще одного своего старого друга – Джорджа Харрисона. Но горечь потерь Пола Маккартни скрасила появление третьей дочери Беатрис Милли в 2003 году. Девочка вселила надежду в своего отца, и у него появилось второе дыхание для творчества. И альбом Driving Rain он посвятил своей нынешней жене. Но это не спасло его от расставания, которое вышло еще более скандальным, чем распад Битлов. Пол сам начал бракоразводный процесс и 2 года страдал, ожидая его завершения. И когда все закончилось, его баланс сократился на 24 миллиона фунтов. В 11-м он женился 3-й раз. Устав от чопорных британок, он влюбился в американку Нэнси Шевелл. С ней он познакомился еще во время супружества с Линдой Истман. Именно Шевелл пыталась отговорить Маккартни от женитьбы на Миллс, предупреждая музыканта о нечистоплотности бывшей модели. Теперь супруги живут в Америке, где у них имеется собственное поместье. И все песни о любви он теперь посвящает исключительно ей. И не отходя от рока и поп-музыки, Пол Маккартни стал писать много произведений симфонического жанра. Вершиной классического творчества Пола считается его балет-сказка «Океанское царство», который в 2012 году исполнила труппа Королевского балета. Также он создавал и саундтреки к британским мультфильмам. А в 2015 году даже вышел мультипликационный фильм по сценарию Пола Маккартни и его друга Джеффа Данбора «Высоко в облаках». В 2012-м он выпустил альбом Kisses on the Bottom, в котором были исполнены некоторые из его любимых песен детства. Также Пол представил клип на одну песню с альбома, куда для съемок он, перевоплотившийся в режиссера, позвал Натали Портман и Джонни Деппа.
В 13-м он выпустил свой очередной альбом, исполнительным продюсером которого выступил Джайлс Мартин, сын давнего продюсера Битлз сэра Джорджа Мартина. А в следующем он уже сотрудничал с Канье Уэстом над синглом Only One. А в 15-м он уже работал вместе с певицей Рианой над хитом 4-5 Seconds. Но главным событием этого периода стал выход сольного альбома в 2018 году. Каждая композиция имеет свой колорит, выступая своеобразной станцией музыкальной культуры. Всего треков 16. А альбом занял первое место в рейтинге чарта Billboard. 5 seconds from Wiley. We got 3 more days to Friday. I'm trying to make it back home by Monday morning. I swear I wish somebody would tell me that's all I want. В 2000-м в рамках онлайн-концерта мировых звезд «Единый мир. Дома вместе» вместе со своими именитыми коллегами Пол Маккартни выступил в прямом эфире из собственного дома. Концерт, организованный в поддержку врачей, которые стоят на страже здоровья людей в борьбе с коронавирусом, шел в течение 8 часов. А в декабре того же года Маккартни выпустил свой уже 18-й сольный альбом. Он был записан во время карантина, где Пол сам исполнил все инструментальные партии. Летом 22 года Пол Маккартни загадал желание, задувая свечки в форме числа 80. А еще через неделю поставил новый рекорд, став старейшим хедлайнером легендарного фестиваля Гластонбери. Ну а вскоре у Маккартни вообще стартовали большие гастроли. Он отправился в мировое турне. И на первом же концерте Пол продемонстрировал удивительное зрелище, исполнив хит I Got a Feeling вместе с Джоном Ленноном на большом экране. Зрители были в восторге от подобного дуэта. Летом 23 года Маккартни анонсировал выход последней песни Битлз. Речь шла о композиции Now and Then. Ее восстановили и обновили при помощи технологий искусственного интеллекта. Трек вышел 2 ноября и сопровождался ностальгическим клипом, в котором архивные кадры сочетались со съемками работы Пола и Ринго Старра в студии. Пол с радостью работает с юными музыкантами, участвует в выступлениях соратников по цеху и покоряет новомодные социальные сети. В общем, живет, преуспевает, тусуется с молодежью и, надеемся, еще долго будет тусить и преуспевать. Ведь совсем недавно Маккартни стал первым в Великобритании музыкантом-миллиардером. Он оказался на 165-й строчке в списке богатейших жителей Соединенного Королевства с состоянием в 1 миллиард фунтов стерлингов. И несмотря на свои многочисленные деловые начинания и творческие поиски, самый плодовитый Битлз, которому сейчас за 80, продолжает гастролировать и распродавать огромные арены и не показывает никаких признаков замедления. И пусть так будет еще очень и очень долго.